духовной жаждою томим, в пустыне мрачной я влачился, и шестикрылый Серафим на перепутье мне явился, перстами легкими, как сон, моих зениц коснулся он, отверзлись вещие зеницы, как у испуганной орлицы, моих ушей коснулся он, и их наполнил шум и звон, и внял я небо содроганий, и горний ангел, ангелов полет, и гад морских подводный ход, и дольней лозы прозябания, и он кустам моим приник, и вырвал грешный мой язык, и празднословный лукавый, и жало мудрой змеи в уста замерзшие мои, вложил десницу кровавой, и он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, пылающий огнем, во грудь отверстую водвинул. Как труп в пустыне я лежал, и Бога глаз ко мне воззвал. Восстань, пророк, и вишьть, и внемли, исполнись волею моей, и, обходя моря и земли, глаголом жги сердца людей.